Это опять я. Всем здорово. Так. Решил замутить такое обслуживание вот этого карданчика рулевого. Здесь шлицевое соединение. Шлицевое соединение рулевого кардана. Вот. Так. У меня тут осталось присадки чуть-чуть пособирал со всех баночек. Вот такая вот присадка. Ну как бы как хотите. Пусть реклама будет, пусть не реклама, пусть реклама. Но факт, что я прикалываюсь с такой штуковиной, заливаю вот в МП Авто ресурс. Я, короче, заливаю в масло вот такой тюбик один. И мне их сейчас, сколько пустых тут сейчас, раз, 7 штук, ну, короче, 8, вот еще, короче, 8 штук насобиралось. Вот, ну, со всех баночек посливал, короче, остатки со дна там, вот насобиралось вот так. Чуть-чуть маслица капнул. Такая вот жижа. Ну, в общем, решил туда шприцом зафигачить. Туда, в шлицы, через иголку. Загоним. Ну, таким макаром набираю. А потом замучу этого, как его, ну, смазкой. Намажем. Сейчас все увидите. Вот так беру, короче. Раз. И вот сюда вот, где шлицевое соединение. Так, сейчас на камеру надо, чтобы было видно. Так иголку засовываю туда, короче. Ну и выдавливаю. Получается, там, где шлицевое соединение, смазывается хорошо. Сверху потом намажу смазкой, ну, которая для шрусов идет. Для шрусов, для подшипников. Но она у меня тоже, это смазка. Она как бы это сама, ну, это шруса написано, а это вот это, что осталось у меня здесь смазка. Я крестовина мазал, это тоже, она тоже такая восстанавливающая, брал, тоже от ВМП Авто. Но она прям ни водой не размывается, ничем. Я пробовал, ну как, пока смазывал крестовины, руки вымазал, короче, в нее. И попробовал отмыть. Я вам скажу, что она вообще ни хрена не отмывается, пока специальным каким-нибудь моющим средством не начнешь отмывать. Вот. Вот этот шрус, он тоже водостойкий такой, но он легко смывается порошком. А вот это, что от ВМП Авто, восстанавливающая смазка для подшипников, она вообще, короче, хреново водой отмывается. Ну, такой, с этим порошком плохо отмывается. То есть вообще конкретно водостойкая штуковина. Беру эту смазку, прямо так на пальцы, оп. Так, как тут
сюда, короче, побольше прямо ее намазываю так конкретно пальцем обильно намазал. Обильно намазываю. Ее достаточно здесь будет. Пару пробок. Примерно по объему. Пару пробок с бутылки. Если так выкинуть. Вот. Так, к пальцу прилипло. Даже не хочет сниматься с пальца. Вот я ее сюда, она, короче, прилипает. Короче, на этот стык, получается, там, где зубья входят, я, получается, туда намазал. Ну вот, намазано. Надеюсь, видно будет на камеру. Ну, кому надо, разберетесь. Короче, вот этот шлицы, где входят шлицы в шлицы. Вот. Прям там хорошо намазал жирненько. Это можно сюда лишнее вымазать. А теперь, короче, вот так беру. И решил я это дело обвернуть. Полиэтиленом. Ну, решил прозрачным, чтобы не видно было, что там делается со временем, если что. Вот так вот. На середину, хоп. Он так нормально прилипает. Так. К этому всему делу. Ну, как-то так вот примерно посередине получается этот стык. Вот он, посередке. А по краям затягиваю хомутиками. Хоба. Так, сейчас я подтяну. Оп, посильней подтянул. И этот тоже так потуже. Чтобы они не скользили. Хоп. Так, левой рукой удобненько. Оп. Все. Ну, как-то так. Оригинальный хомут получился. Вот он. Здесь хомут и здесь хомут. Вот так. Все. Там внутри у нас маска. Вот, плотненький такой получился. Не елозит ни вверх, ни вниз. А на полиэтилене, ну, короче, пыльник, по сути. До новых встреч.